Бисмиллах, альхамдулиллах, вассаляту вассаляму аля расулиллах. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дорогие, любимые братья, вам пламенный и жаркий салям со светлой Казани. Альхамдулиллах, мы благодарим Аллаха за то, что Он дал нам возможность дожить до этого священного, благословенного месяца Рамадан и дал нам возможность наслаждаться жаждой летних постов и прохлаждаться ночными молитвами, ночными выстаиваниями, киямами. И когда многим говоришь слово «пост», многие представляют пост, что вот это есть воздержание от еды и питья. И действительно, для многих братьев и сестер самое сложное, особенно в летнем посте, это оставление еды и питья. Хотя для наших праведных предшественников воздержание от еды и питья это было самым легким во время поста. И вот здесь мы задаем вопрос, если самое легкое для них является самым сложным и тяжелым для нас, то есть каков был у них пост. Потому что они во время поста, дорогие братья, то, что оставляли еду и питье, это было начальным уровнем их поста. Они уже про это забыли, они оставили это. И они уже занимались более серьезными видами поста. Это как пост языка, пост зрения, пост сердца от всех дурных мыслей. Поэтому, когда человек постится, он должен понять, что смысл, истинная суть поста – это не просто оставить еду и питье. Если человек воздерживается от хлеба и воды, то есть постится, как он понимает это, но в то же время он разговляется мясом усопших братьев, то есть его язык не хочет поститься, он злословит, он с кем-то ругается, он кого-то обманывает, кого-то предает, то это превращается в обычный процесс голодания. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, если человек не оставил ложь и свою безнравственность, свое невежество, то Аллах не нуждается в том, чтобы он оставил еду и питье. Самый сложный, один из самых сложных видов поста – это пост языка. То есть воздерживать свой язык, обуздать свой язык от злословия, сквернословия, от лжи, обмана, от ругани, брани. Вот на что мы, дорогие братья, должны обращать внимание. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, принял этот аманат от Аллаха только в 40 лет. До 40 лет его никто не знал пророком, все называли его Мухаммадом. Но как его называли люди? Мухаммад Садик. Люди, которые прекрасно его знали, люди, которые имели с ним дело, общались, торговали с ним. Его называли Мухаммад Садик, то есть правильный Мухаммад, праведный Мухаммад. Его называли Мухаммад Амин, надежный Мухаммад. Даже никому из многобожников в голову не могло прийти назвать его Мухаммад лжец или там Мухаммад предатель, потому что не было случая, чтобы пророк кого-то обманул, не было случая, чтобы пророк кого-то предал. Не было случая, чтобы пророк кому-то обещал и нарушил свое обещание. Но что происходит сегодня с его уммой? К сожалению, сегодня для нас не является какой-то большой проблемой, и мы не считаем это за большой грех, когда языки наши говорят одно, а на самом деле происходит другое. То есть в деле мы совсем другие. Иногда, дорогие братья, мы договариваемся о встрече, говорим, давайте соберемся там, в 12:00, там, 14:00, но в то же время мы даже не создаем причины, чтобы успеть приехать к этому времени. Иногда собираешься, брата нет, звонишь ему, особенно это если до зухра, да, звонишь ему, брат, ты где? А он сонно тебе отвечает, сейчас, брат, я через 20 минут буду, субханаллах. Ты представляешь, сейчас как он встает с постели только что, да, ему надо сейчас в туалет сходить, надо ему зубы почистить, надо ему поглаженную рубашку найти, еще по пробкам надо доехать, то есть, если ты не можешь приехать через 20 минут, ты не говори этого. Если даже куда ты едешь и опаздываешь на 5 минут, 10 минут, субханаллах, ты позвони и предупреди. От этого тебя больше будут любить и уважать. Поэтому надежность в наших договорах – это очень важно.
Помню момент, когда сидим с братом, общаемся, ну, он как бы один из руководителей, ему звонит помощник, там, мы тебя ждем, он говорит, я через полчаса буду, все, ждите меня. Я говорю, Абы, брат, ты за полчаса, ну, никак не успеешь. У нас еще разговор на 15-20 минут, ты сам попросил встречу, да, потом тебе еще ехать до твоей работы минимум полчаса, то есть вот уже сколько минут, то есть ты перезвони и скажи, что через там 20 полчаса ты не сможешь быть. Поэтому вот казалось бы, это мелочи, да, но они накапливаются. И действительно, это один из видов лжи. Иногда бывает, что там брату даешь деньги в долг. Он тебе говорит, я через месяц верну, я через 2 месяца верну. Проходит месяц, пришел день, когда по расписке он должен тебе отдать деньги, да, он даже тебе не звонит. Бывает так, что не мусульманину даешь деньги, за 2 дня он звонит, вот у меня не получается, дай мне еще 3 дня, просит прощения, да, а иногда наши братья и не звонят. Когда начинаешь звонить, он не отвечает, даже на джамагат намаз перестает ходить, потому что тебя может встретить. Поэтому, если мы друг другу не можем сегодня доверять, то какие мы, мусульмане? Приходит брат, такой красивый, с бородой, говорит бисмилля, через каждые 3 слова иншаллах, да, он просит твою дочь, ты дочку свою, которую воспитывал 20-25 лет, да, отдаешь этому постороннему, ну, твоему брату, иншаллах, бисмилля, да, и через 3 месяца или через полгода он возвращает тебе, ладно бы он еще сам пришел, извинился, да, но не получилось, отец, вот так произошло, да, а он даже не появляется, он даже не звонит, он выгоняет твою дочку, а потом говорит, так талак же дозволено в исламе, да, вот кому мы можем доверять? Где наш ислам? Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, «Ля дина лиман ла аманата ля». Нет религии у того, у кого нет надежности. Поэтому, дорогие братья, хотелось бы, чтобы вот этот Рамадан, вот этот пост, этот великий вид поклонения, он воспитывал нас и помог нам стать настоящими, надежными, праведными мусульманами, иншаллах. Пусть Аллах нам поможет.